Разумеется, чтобы все получилось, Наде пришлось проделать просто такие ювелирную работу. Затхнула полегко и тихо за межу. Слава Надь, у нас значит не двигается абсолютно ничего. никакие черты лица, ничего не двигается, кроме рта. Это плохо. Вот так. Вот. Ну не знаю, как тебе. Вот. Ну, ты, ты же любишь пере переживать. и. Что по манере Тейси Паволи. Угу. хотелось бы просто немножко больше вот этой вот верхней губы и тембрально немножко дать больше света. То есть говорите так, как вы чувствуете. Везде должны быть слышны ваши дыхания, каждое дыхание. Да, да, да. Людям лета свой литочка жит ну, несмотря на ее Полную такую стабильность и замороженность в лице В этой песне даже чувствуется вот эта эмоция, которая пробивается Даже в эмоциональном каком-то во рту То есть вид видно, что есть какие-то вещи, страдания, да, какие -то которые да, uh -huh. подступают вот сюда и, и это создает определенное выражение в, в улыбке uh -huh. В улыбке, в глазах вот. Меняют темпоритмы. Не бояться там хоп! Громкое дыхание, оттянули Некоторое слово проговорили, некоторые прямо на нрыве на, на, на где-то пропели это слово, где-то спокойно совсем это сделать. То есть не бояться кон контрастов, потому что это очень сложно, а капельно это самое сложное, что может быть. Потому что вся персона, все внимание полностью на вас. Я обожаю, особенно пение. Особенно, Просто обожаю. особенно на лице, вот, то есть никаких платьев, там, глаз, серик, причесок, все остальное, все в руках и в лице. Действительно, вот у госпожи Повали. Э очень статичный образ, ну вот прям, ну очень, за... ты нашла за что зацепиться? Мы все-таки взяли песню, которая будет будет исполняться капельно. и угу. в этом есть оригинальность некая, поскольку такого еще не было в нашем шоу. Но сложно все равно. Это сложно, да, но это, но это во всяком случае зацепка вот та, mm -hmm. которая не хватает нам. И, конечно же, голос. И голос Таиси Павали, он, в общем-то, мне кажется, очень узнаваем. У нее есть характерные свои какие-то нотки, свое звучание. Вот и нужно максимально постараться скопировать именно голос. А твоя мама же в самодительности когда-то пела ее песню. Mm -hmm. Вот эту. Да, моя мама. Она дело в том, что она работала на военном заводе так. в нашем городе волочистки и по случаю какого-то профессионального праздника устраивали Концерты. вот, да, в, ага. в будинку культуры вечера. Но это было очень давно. И вот эта мелодия, вот, видишь, как-то отложилась. может Можно сказать, что немножко меня в памяти. Тебя в детство отнесет даже эта песня. Не треба нам райдух, не треба нам злата, нас край Ну что, так сложилось, Надюш, что это первая украиноязычная песня твоя в шоу наконец Наконец-то, да. И обязана была это сделать. И уже это сделал Родригес Тимур, который не имеет отношения к... Все залетные сделали, Да, все залетные, а я своя, понимаешь, что никак не могу сделать. Ой, мы очень ждем, очень ждем от Надежды Мехер украинскую, красивую, народную Таисию Повалий. Посіяла людям літа свої літечка житом. прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі посоття. Пішла за межу, куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до во. Ростіть. Та як же без вас ми, та що ж ви намислили мамо, А і хто ж нам, бабусю, у сон поведе по казках, А я вам лишаю всі. Раді. І срібло на травах, і золото на колосках, не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробимо усю. Лишайтесь матусю, лишайтесь навіки, не йдіть. Вона посміхнулась, красива й сива, як доля, змахнула рукою, злетіли у рушники. рушники, щасливі і замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки, лишайте щасливі, і полем У нас веселое шоу. Таисия Повали. Как всегда, друзья, повторюсь, один в один. У меня сегодня Михаил Михайлович. У меня в какой-то момент было ощущение, что я сегодня на концерте, посвященном Дню независимости Украины. Только очень дорогом. Мы Кэрри себе позволили. Вот Лару Фабиан привезли. Здравствуйте, вечер. Таисия. Вечер. Как давно вас не было видно в концертах. Тая. Тая, здравствуй. Тая, Тая. Дякую, дякую вам. Дякую. Вы уже привыкли, наверное, что всегда зал стоит вам и рука рукоплещет, когда вы поете. Так трошки привыкла. Привыкла. Никакого музыкального сопровождения. Это было главным вечер. нашим ходом, потому что, сами вы, Вячеслав, знаете, номер статичный. Таисия Николаевна вот именно так выглядит. У нас полное, абсолютное копирование произошло, и это было акапельно. Как вам? Мне, ну, вы знаете, как вот можно судить и делать какие-то выводы, когда мама поет колыбельную? Или бабушка рассказывает сказку. Или ты приезжаешь в край, где ты давно не был, тебя встречают твои родные, близкие, твои дети. Вот сегодня у меня такое ощущение. Сделай вот так. Вот, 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 вот. Вот она, Вы мать Украина! Ты Алена, я после э, госпожи Кабалье вообще ничему в исполнении Наденьки не удивляюсь. Вам сказать. И госпожа Повали в ее исполнении по, по голосу это довольно легко, потому что есть характерные моменты, узнаваемости, это правда, и Надя справилась с ними очень хорошо. Да. А капельность это отдельное спасибо, потому что это действительно очень сложно. Три куплета с хвостиком продержать тональность, волнуясь, живой зал. Мало опыта пения Акапельно, но, видимо, дети очень помогают в этом тебе. Ой, дети. Ты это наверняка им поешь, и это чувствуется. Спасибо вам, вы Алёна. Чудесная. Спасибо. Просто чудесная. Шура, вы вот так киваете со знанием дела. Это потому что вам... У меня челюсть лежит на полу, хотя она из зубами. Нет, она у на пока я вам сообщаю. Нет, та лежит на полу. Нет, та у Родригеса. Это третья лежит на полу. Лежит, лежит. Более того, у нас обоих лежит на полу. Да, да, да. Вышла, когда наша замечательная Наденька, я-то хорошо знаю Витаисию, у меня челюсть упала. Я так думаю, господи, ну что, попутал народ. Попутали что-то. Так еще темно, полумрак. Благодарствую. Спасибо, спасибо. Ся. Спасибо вам большое, спасибо. Столько спасибо. нежности в адрес нашей замечательной Нади. Юрий Николаевич. Ну, э, ш, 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 ну у что... Вас, спасибо, у вас очень хороший костюм сегодня, Юрий. Он вам очень пасует, как партнер. Как и все ваши костюмы попередние. Я уже нараховала. Маковое отболие. Что может сказать Таисия Николаевна Юрий Николаевич? Вообще... Михайло Михайлович. Значить, так, про маму співають тільки високі співаки. Високі. Я співаю как про вы? маму. Мені є теж пісня про маму. Мамо, мамо, вічна. Але ко... це не має... має... Значить, я хочу сказати, що тая Тая, це золотий голос України. Я платіновий, а вона золотий голос України. Подієте? Дякую, Михаил Михайлович. Очень ради біліться Михайлович, Та існе, що можна сказати, Юрий Николаевич? Ніколачу? Вообще, когда э, выходит на сцену Николавный, родственные души, но ну, великолепное исполнение, правда, Маша говорит, вы знаете, без аккомпанемента спеть, это очень-очень здорово. Хочется, знаете, сказать, не сказать, а спеть две строчки просто старинной русской песни. Ты сестра! сестрица, сестра, Може бути, і ви що затягнете щось? Ні, співати не буду. Щоб не казали про повалі, вона можливо статична, можливо, передбачена в образі, але вона така хрестоматійна українська співачка, завжди виважена, вона ніколи не хибить. Навіть в неї ідеально намальовані губи, і стрілки. Це теж продумано, і це було б дійсно витримано до останньої нотки. А до вас, надійка, я не знаю, чому ви мене вже вкотре доводите до сліз. Невже ви хочете, щоб країна мене бачила такою зарюмсаною, заплаканою і не дуже красивою? Але я плачу. И мне нравится. Спасибо. Спасибо, Оля. Спасибо, Оленько. Слезы Ольги Фреймут. Вокал Гальцева неконсерваторный. Восторг Алены Гребенюк. Гальцев, Манучаров и Шира у ног ваших. Таисия Николаевна, возвращайтесь к нам на сцену. Спасибо, Украина, спасибо. Таисия, повали. А сказ... Можно сказать? Сказ... Сказать, добавить? Мало того, что Вы у меня челюсть говорили... была на полу, да я понимаю. Челюсть на полу. А потом сели дети, я подумал, почему я не там сижу. Рядом с детьми. Они бы испугались. Я бы украсил номер. Нет, нет, у нас нет столько памперсов и горшков. Вслед за прямой украинской эстрады сейчас на сцене шума.